1,2 TFSI. Не TFSI, да. 20 тысяч пробега. Мотор. Блок алюминиевый. Причина разбирания. Работает как трактор. Многие грешат там то цепь, то еще что-то. Ну хотя у всех по-разному. У этой машины 20 тысяч пробега, еще раз повторюсь. Болтается. Снизу выработка больше. Ну, в общем, шатуны на смарку. Но поршня еще нормальные. Палец болтается в шатунах. Вот, сейчас еще покажу. Да. Один стоит. Короче, на мусорку.